Это вот на этих матах вы выступаете? Боретесь? Здесь, да, боремся. Да, ну жесткие какие-то. Не? Ну, пойдет. Все равно лучше, чем на полу. А? Все равно входит, все равно еще куда-то можно занырнуть, так что вообще. Можно. На вольной. Можно. Душить можно? Душить нет. За шею так можно. Удушающие только на Петрикримской.